Всем доброе утро. Всем доброе утро. С утра уже работаем. Без 26 проснулись. Попили кофейка по-быстрому. И едем снимать дом на продажу. Во вчерашнем видео я говорил. Село Манжелия. Получается оно 23 километра от селища Козельщина. В котором инфраструктура вся есть. Ну а соответственно... Что находится Манжелия мы сейчас все узнаем у продавца, который продает этот дом. А название хорошее, да? Манжелия. Такое какое-то вот, как можно сказать, испанское. хозяина. Вот мы, можно сказать, у центре, я так думаю. Памятник. Вот туда дорога пришла на Глобина. Здесь вот магазинчик есть, аптека вот есть. Сейчас что вам еще показать. Вот слева вот тут магазин Новая Почта. Покажем вам еще. Ну, я к нам сказал местный житель, Ось він тут вибирає. До города Глобина десь 35 км. Ну, плюс-мінус, отак він каже. До Кременчуга так само. Плюс-мінус 35 км. Так що до козырьщини я сказав 23. Все, нету нашого продавца еще. Будем чекать. Що він ще сказав? Школа есть, садок есть, агрофирма якась є. Фермера тут, в общем, я думаю, фермеров работа. трошечки должна быть, если места не заняты. Так, ну вот а мы приехали. Вот такой забор, как ну, шифер прямый, чияк как его на все называется. Гараж, будиночек. Сейчас посмотрим. Дорога, асфальт. Тут еще пару хат стоит справа, слева. Живут все. Так, там тоже дорога пришла. и сюда асфальтовано. Все, сейчас зайдем в дверь, подивимся. Да, что асфальтовано все. Тоже заезд во двор. Деревца растут. Так, сейчас все пройдем, подивимся. С улицы пробегусь вам быстро. Так, вот это какая-то прибудова. Так, счетчик на світ є, бачу. Це якась прибудова тут. Що воно? Не знаю, взагалі. Так, це мабуть погріб. Так, там виноград дивлюсь, є. Да, погріб. ось погріб цей бугарок. Так, вода на вулицю виведена. Це як літня кухня. Так, вот такие будиночек. Вот такие дома. Так, там летний туалет, чешу, ну не знаю. В общем, сейчас будем дивиться. Так. Все потихонечку вам покажу. Расскажу. Вот такие цоколь фундамент. С боку вам покажу. Ниде не бачу, чтоб лопнута, сильно потянута, то все добре. Так, сейчас вот тут покажу вам, все покажу. И тут я не бачу таке, что лопнуто все сильно, все нормально. Так, тут виноград перед гаражом, Хорошо, железные ворота. Так, яма есть. Яма есть, да, Виталий? Яма есть под машину, если кому залазить. Так, светло нема, сейчас подивлюсь. Так, розетку бачу, выключатель. Такие опасные, не буду включать. Света дум... нету, потому что вообще света ж нету. А, света ж нема, вообще, точно. Да, да, да. Ну, гараж великий, плиты перекрытия вверху. А я а там? в телефоне А, ну-ну, возьми. Гараж хороший. Митрив, наверное, 6-7 и шириной, наверное, 4. И еще есть чердак на гараж. Так, все заасфальтировано. Тут такие заборчик перед дыночком есть. Так, навес есть. Это пошло дальше, я дивлюсь. Это дальше. Вот тут гараж. Шифер. Так, вот все гараж. А это с фонариками. Так, тут трошки не долили. Так, это что у нас тут? Летняя кухня. Так, летняя кухня. Двери железни. Вид на пластик. Сейчас сюда покажу. Вот так вот. То горище над гаражом, да? Все летняя кухня, да, Виталий? конвектор, так, забетонировано. Печь дровяно-рабочая, да, да? да? Печь дровяно-рабочая. Газу А здесь есть. Все подкинуто, да, ни долгов, да, да, не долгов, ничего. не нет, там Ну <гыл> да, да. да, да. Вектор, так, там, кухня, трон, кухня жилая. жилая да. Конвектор робе включается, газом топится. Векошка одна там пластиковая, и тут другое. другая. Там и Да, так что вот такая летняя кухня. Вот такая летняя кухня, можно жить. Телевизор стал, да, потолочек чистый, нигде не бежит ничего. Так, все, с этим разобрались. Вот такая летняя кухня. Я считаю, непогано. Я считаю, непогано. Так. Футбольный поле, почти 100 метров, 99,94, а вот да. 40, 200, 100, так 43 метра, 20 метров. Так, сейчас вокруг дома бежу, покажу. Там и тоже, Ага. Так, ну вот такий дом дивіться. Ну, тут чуть-чуть опало, но там есть пластик. Д-Д. А, пластик у Так, да, на горіще есть там новый пластик, вот все. Ага. На все, новый пластик есть на горіще. Так. Подивимось вот так вот. Что у нас в будиночком. Цоколь фундамент. Цоколь фундамент. Показал вам. Викна всі пластики по будинку. Вот это я так понял. Тут пристроили. Був якийсь ход. Потому что ступенечки остались. Это мое мнение. Сейчас 8 у Виталика. Да, то может быть туалет. Туалет. Ну, территория такая. Да. Там душевая он. Отсюда. Сейчас вам покажу. Вот так вот. Ну и тут. А это что, Виталик? Вот. А, вытяжка на газ какой Я, газ. я чистый, понял. Чистый, чистый ага. А вот тут вот, Виталь? Да. Вот это тут вот, ступеньки, то, быть, а пристраивали все, я так и понял. Угу, угу. Все, я так и понял. А, ну все, нема и погреба. Тут, тут да. А тут, а что, тут как? Сарайчик, это в достроит. Оно в плане все есть. Ага, там я там понял. Кирпичами а. не Так, Можно на Я понял, все. понял. А это скважина? Да? Нет, это централизованная ага. вода. Ну да? ага. да. Вода централизована. А сколько соток земли? 42 с чем-то. Вот ну, так 99,54. С одной стороны 43 метра, с другой 42. 42 с чем-то соток. Ага. 40. Все, там малына есть, да? 42 с Виноград тут. У нас Да, я успею, я могу любить Так, а ну сейчас я сдалеку. Так, ну. Осиновец есть. Дверь железна, заходим внутрь будиночка, подивимся. Ну и вытерты. Так, прямо как холодная веранда, чи да? Хотим сюда батарею. На батареи. А, батареи. Ну, вот такая вот. Уж... Потолок подшитый пластик. Это да, первый, вверх, первый этаж. Да, сейчас Это с, Это с этой не стороны нет. покажу вам. А сколько квадрат? 90, да? Я не помню. Ага. Вы... Так, вот тут пластиковые концы есть. Везде пластик Да, везде ванна, пластик. Ванна, так, газ. Ванна. Газовая печка. Ванна, На полу плитка. Ванна, прямо так, сюда ванна, ванна, ванна то. Ту... Нема, ванна. да, Витя? А, да, а ну да я. Пока. Так. Верное отключение. Спаситель. Вот так я вам покажу. Газовый котел напольный. Но ну, там чуть-чуть трубы от на пластик поменять. Вот ну, там что-то оно подкапывает, да? Пластик. Ну, поменять трубы, ага. так рабочий. Так. Чуть-чуть ремонтик. Ну, Швы делают А, вот это что бочонок. Вот это... А, это а, это стиральная А, стиралка, я понял. Все. Стиралка. Так, напольный котел. Робы даже, когда и нет светла. Робы только Да. Трубы. А вот это? Это газовая колонка. На горячую воду, да? Воду, да, она новая, поставлена так, мы пару раз не ней Все робы, в общем, да? Висы, да? Нагревательный бак еще есть. Так, пойдем дальше. Тут подвал еще есть. Под вот этим ковриком ну, есть подвал. Так, я вам покажу. Открывать. Да не видно, все. Я фонарик там Ага, батареи чугуни. Вот такие. И трубы идут, вот, чтобы вам было видно. А, у вот это погреб, думаю, он. Ага, наступил погреб. Вот такая спальня одна. На полу линулиум. Вот такие батареи идут, трубы. Вот так вот все покажу вам, насколько могу, чтобы все было получше. Так, пойдем дальше. Это тут как коридор, да, как назвать? Гостинная. Гостинная, да, гостинная. Такая она длинная. метра два шириной и длиной может быть я не знаю сколько. Метра восемь восемь по-моему восемь на сколько то дом приехал. вот так вот и сюда еще идет комната двери вот такие вот на полу а чем это за за красище я... а дерево да это пол ага. деревянный ага все пол деревянный вот ну, такие, як -зал, можно спальню, не знаю, что. 5 на 6 где-то, может и больше. Отопление батарея здесь есть тоже. Ну и, соответственно, под каждым окном. А, а приятнее, да, да а, есть. Да. Так, ну вверху я смотрю. Никто не живет, вроде нигде сильно ничего. Пятен такие нету. Это, наверное, сырость трошки. Надо топить, в общем. Так, ну вот такая комната. сверху еще две комнаты. Вы чули? Сверху еще две комнаты. Сейчас лизем, Сейчас лизем. Так, ну вот, залезли на второй поверх. Вот такие у нас як чердак, или можно еще быть тут летний вариант. летний вариант, да. Да, можно сделать, можно сделать еще комнату. Там ботамика, отсюда. Сюда идет. Ага, ну. Что складывать можно, да. Так, брус новенький, все новенький Трошки подшаманить. Будет добрый И сюда еще, да? Тоже такая, да? Можешь да. Такая сама. Все. Перекрытие все хорошее. Все. Слазим на низ. Так, еще я вам не сказал. Вот есть вода тут заведена, мойка вот здесь стоит так что все есть. Ну все, вот так будиночек вот такие я вам показал. Документы все в порядке. Ну ладно, сейчас я вам уже скажу. Выйдем в машину, сядем, все я вам скажу. Я понял. Ага. Вот это яма выгибна. та величинка. Все, значит, канализация приехала, откачала, как что надо. Но я думаю, там надолго не надо. Все, везде соседи живут, везде, да? Все молодежь купили, да? Ваня, друг, не сидел, дочка какого-то. Ну, ты их хочешь, а ты их хочешь, а ты их хочешь. Ну, да, А, еще вход отсюда есть, да? Да, yeah, отсюда вход. Там mm -hmm. ворота для трактора еще есть. Mm -hmm. А что тут хочешь открыть, что? Yeah, там надо, же чем? ладно, не открывай, да. Можно, для а? инвентаря, домик для инвентаря. Вот тут за калиткой еще и колодец можно Да, можно и туда насос бросать И сказали пользоваться Ну гараж тоже с летней кухней цоколь нигде ничего не лопнутый Дом не потянутый, нормальный Дом вам показали но и пользуясь случаем С Витой хотим зайти в лес Хочем зайти в лес Он тут рядом Да, вот за спиной сосновый лес Но он небольшой, но он есть а так, Там где дом, там больше лес Там где дом, там говорят еще есть лес А этот маленький просто Ходят грибочки, собирают здесь И вот она Река Псел Река Псел Вода конечно очень ушла Вода ушла, да если машиной от дома, ну буквально минута езды. Если пешочком, то, ну может пару километров. Может чуть больше, плюс-минус, вот так вот. Еще раз скажу, в этом селе Манжелия, Полтавская область, Кременчугский район. Недалеко Глобина, недалеко Кременчуг, по 35 километров, повторюсь. Садик есть, школа есть, магазины есть, аптека есть, врач есть. Потом киевляне какой-то садок там посадили, да, тоже. Как -то а, что-то что, что еще, да, там с Киева чем-то занимается. В общем, более-менее вот так вот с работой. Все показали, все объяснили. Кому что непонятно, номер телефона будет у вас на экране и в описании. Звоните, разговаривайте. Цена этого дома 20 тысяч долларов. Есть торг. Пока-пока. Всем удачных покупок. Документы все тоже в порядке, ты сказал? Да да. Вода централизованная, газ есть, яма, если надо, откачать, но там яма большая. Так что всем удачных покупок. Всем пока.